Когда Джек увидел студентку, одиноко стоявшую на темной пустынной дороге, он скептически отнесся к тому, чтобы подвести ее, потому что эта дорога пользовалась дурной славой. Но Джек решил все же подвести незнакомку. Когда поездка закончилась, студентка выразила свою благодарность так, как Джек не ожидал. Джек стал водителем грузовика по необходимости. Он вырос в семье, где ему не хватало родительской любви и заботы. Отец постоянно бил его, а мама так и не нашла в себе смелости заступиться за него. Джек учился в старших классах школы, когда решил, что больше не может этого выносить, и сбежал из дома. Путешествуя автостопом по стране, Джек встретил старого дальнобойщика, который сразу почувствовал, что у него проблемы. Когда его спросили, в чем проблема, Джек открылся и поделился своей историей. Тронутый историей молодого человека, мужчина решил помочь, поэтому он привел Джека в свой дом, где воспитывал его как родного. Когда Джеку исполнилось 22 года, его приемный отец посоветовал ему найти более стабильную работу. До этого он помогал старику с различными поручениями. По рекомендации своего приемного отца, Джек получил свою первую работу — водителем грузовика, и начал свою карьеру в качестве водителя-дальнобойщика. Год спустя Джек женился на красавице Лизе, и она забеременела через несколько месяцев после свадьбы. Пара не осознавала, что у них будут 4 детей, пока не стало почти слишком поздно. Это привело к осложнениям со здоровьем, из-за которых Лиза не могла работать, поэтому она стала домохозяйкой и помогала Джеку всеми возможными способами. С появлением детей Джек, который не хотел быть безответственным, как его отец, увеличил количество смен на работе. Его решимость заботиться о своей семье заставила его продолжать искать дополнительные способы заработка. Вскоре вместе с другом он устроился на работу по перевозке продуктов, где ему платили больше, чем обычно. Его целью было потратить деньги, которые он получит от работы, на покупку собственного грузовика, чтобы ему не пришлось отдавать 40% своего заработка арендатору. Более того, благодаря дополнительному доходу он смог бы удовлетворить все потребности своей семьи. Звучит как хороший план, не так ли? К сожалению, все пошло не так, как планировалось. Стремясь увеличить свой заработок и перевести больше товаров, Джек и его друг решили сократить время, которое они тратили на сон и отдых. Это оказалось выгодно с финансовой точки зрения, поскольку позволяло получать оплату за каждый час, проведенный за рулем. Им также не пришлось тратить деньги на ночлег в отелях. Но однажды, ночью, случилось нечто трагическое. Той ночью, когда Джек спал, а его друг направлялся к месту следующей доставки, они попали в ужасную аварию. От удара Джек мгновенно потерял сознание, а его друг не выжил. Процесс выздоровления был долгим и трудным, в результате чего Джек потерял все свои сбережения и заработок. Его семья, которая до этого жила в достатке, оказалась в нищете. Джек был упорным человеком, и поэтому ему не потребовалось много времени, чтобы вернуться на работу. Во время его первой поездки после аварии произошло нечто неожиданное. Джек вел машину в одиночку, и ему нужно было где-то остановиться на ночь, пока он не слишком вымотался. Не имея возможности позволить себе отель, он решил припарковаться на обочине дороги и переночевать там. Чтобы добраться до следующей остановки для отдыха, ему пришлось проехать по темной и пустынной дороге. Как раз когда он собирался повернуть обратно на шоссе, он заметил студентку, одиноко стоявшую на обочине. Девушка протянула руку, прося подвезти ее. Джек подумал о том, чтобы оставить ее прямо там, на дороге. Он слышал несколько историй о том, как водителей грузовиков грабили на дороге, и не хотел быть одним из них. Последние деньги, которые у него были деньги, вырученные за доставку, и они предназначались для его семьи. Он уже собирался уехать, но заметил измученное и испуганное выражение лица девушки. Это заставило его остановиться и пересмотреть свое решение. Опустив стекло, он сказал: «Только до ближайшей хижины.
Девушка кивнула головой и забралась в грузовик. Когда Джек увидел, что она дрожит, он дал ей плед. Девушка завернулась в просторное одеяло и почти сразу же уснула. Пока она спала, Джек гадал, почему она оказалась на этом участке дороги и почему направлялась к хижине. Хижина — это стриптиз-клуб, излюбленное место многих водителей грузовиков, потому что он находился прямо на шоссе и всего в 3 километрах от места отдыха, куда направлялся Джек. Это было неподходящее место для девушки, особенно в такое позднее время. Но Джек держал свои мысли при себе. Когда они добрались до хижины, он разбудил студентку. Но вместо того, чтобы вылезти из машины, она повернулась к нему лицом. «Я хочу попросить тебя о большом одолжении. Мне просто нужно кое-что забрать, а потом меня нужно подвезти до следующего города», — сказала девушка. Джеку ее просьба показалась подозрительной. У него возникло желание отказать ей и продолжить свой путь. Но он был не из тех, кто может отказать беспомощным людям. «Хорошо, но ты должна сделать это быстро», — ответил он. Девушка вздохнула с облегчением. Через несколько минут она вышла из клуба, но не одна. С ней была еще одна женщина, которая, по-видимому, была в состоянии алкогольного опьянения. За женщинами по пятам следовали несколько мужчин. Джек почувствовал опасность, поэтому немедленно выскочил из своего грузовика и двинулся в их сторону, но бандиты окружили его и женщин. «Оставь девушку в покое, и мы не причиним тебе боль», — сказал один из бандитов. Но студентка ничего не сказала и просто крепко обняла ту самую женщину. Затем Джек взял инициативу в свои руки. Он был вынужден расплатиться с ними всем своим заработком. После этого бандиты оставили их в покое. Джек забрал женщин от хижины и не останавливался, пока они не оказались далеко. Студентка показывала ему дорогу, пока они не подъехали к огромному реабилитационному центру. У особняка их ждал пожилой мужчина. Джек поднял молодую женщину и понес ее ко входу в особняк. После того, как они благополучно передали женщину старику, Джек попытался уйти, но студентка остановила его. «Я хочу поблагодарить тебя за все, что ты сделал для меня сегодня вечером. Я ни за что не смогла бы спасти эту женщину без твоей помощи», — сказала она, прежде чем вложила ему в руку маленькую открытку. Джек попал врасплох, когда студентка сказала ему: «Это номер моего адвоката. Позвони ему, как только вернешься домой. Он даст тебе ключи от нового грузовика, если тебе это понадобится. Пожалуйста, прими этот подарок». Позже она рассказала, что после смерти ее отец оставил ей все свое имущество. Несмотря на то, что она учится в университете и живет обычной жизнью, она решила использовать свое богатство и влияние, чтобы помогать женщинам успешно проходить курсы реабилитации. Женщина, которую она забрала из клуба, вела тяжелую уличную жизнь. Поэтому студентка решила изменить ситуацию и отвезти ее в реабилитационный центр. Девушка сказала, что это было бы невозможно без его помощи. Джек горячо поблагодарил ее, но вернул открытку с номером адвоката, сказав, что делал все бескорыстно, и пошел обратно к своему грузовику. Он только завел двигатель, когда студентка подбежала к нему, держа что-то в руках. Это была его куртка. Он забрал куртку и уехал. Только когда он почти добрался до дома, он сунул руку в карман куртки, чтобы достать таблетки, которые ему прописали в больнице. Но вместо пузырька с таблетками Джек нащупал что-то твердое. Это была большая пачка наличных и карточка. На карточке было написано: «Миру нужно больше таких мужчин, как вы». Денег там оказалось более чем достаточно, чтобы прокормить семью до следующей поездки. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.